Всем привет! Это программа «Охота на заброшки». И сегодня мы побываем в заброшенной бане, которая была заброшена относительно недавно, весной этого 2016 года. Пойдемте. Осень уже стемнела. Все заброшено. Даже пакетники вырвали. Здесь были туалеты. Запах такой стоит. А что здесь стояли советские автоматы? До середины 2000-х годов. Уже не работали, но все равно стояли. А тут как вырвали пластиковые окна, даже интересно. Красивый вид из окна. В этом помещении была парикмахерская. Полы ДВП. За такое короткое время уже успели граффити нарисовать. Интересно. Вот обои. Красивые, которые обклеены пенопластом и всякими блесками. А потолки успели пообрывать. Дверь на чердак. Увы, лестницу срезали, так что мы не сможем там побывать. А вот это сама парная, где никогда не был. Максимум помню. Знакомых ждал парикмахерской. Вот за парикмахерской сидел, ждал. Так уютненько. Но уже разграбили, увы. Так что ничего, мне кажется, интересного не найдется. А тем более какой-то электрической и радиотехнической вещи. Это точно. А вон уже видна вся Михайловка. Часть, в которой живут только в своих собственных домах. Слышно, как несутся поезда грузовые. По расписанию успевают. Кровь плитка еще советских времен. Ладно, будем спускаться. Хотя заглянем сюда. Это пространство над крыльцом. А вон видна больница. Поликлиника. Стационар там подальше находится. Странно, еще даже профлист не стырили. Ну хотя успеют. Ладно, будем спускаться на первый этаж. И зайдем с другого крыльца. Там находилось, видимо, начальство, потому что там никто не мылся и не подстригался. А тут ничего интересного. Куски обоев и батареи сон. Здесь мы уже были. Запах. А хотя вон разбитый унитаз, понятно, откуда запах идет. Тут, походу, успевали кто-то из жителей побывать. Что
запахи везде стоят. Вот оно. Второе среднее крыльцо. Зайдем сюда. Ну, сбитый телек. Отдушина. Ух ты, подвал. Можно было побывать. Но мы не будем этого делать. Снаряжения нет. Тоже везде унитазы поразбивали. Не будем. А то там сильно дурно пахнет. Тоже парная. Ну да. Ладно. Ну вот третье кольцо. Крайне тоже большое. Зайдем сюда. Вот запах вообще конкретно. А вот, кажется, причина, которую бросили. Это здесь был пожар. Все обгоревшее. Ну, просто плитка, она хорошо сгорает, кстати. Вот еще помещение. Но тут жутко воняет. Ладно, будем уходить. На этом наш выпуск заканчивается. До новых встреч.